Прозвучали гимны, и мы готовимся к 12-раундовому бою за 2 интернациональных пояса. IBF и ВБО, да? Интерконтинентальный и интернациональный. Интернациональный. Ну, примерно они одинаковые по статусу, по 2 версиям. Юрий Копцев, замечательный судья из Москвы, будет судить этот бой в ринге. Напряженная пауза такая. Так, Иса Чиниев против очень опытного соперника из Венесуэлы. Да, причем свой титул по версии IBF Чиниев защищает во 2-й раз, а титул по версии WBO защищает впервые. Ринулся вперед россиянин, но проскочил ударную дистанцию. Венесуэльц повыше, сухой такой, высокий левша. Итак, аккуратно он очень заходит под ударную руку. Сократил резко дистанцию, пробил по корпусу, оттянулся назад. И наткнулся на ответ от Чиниева. Да, Исаев сумел коротким ударом сильнейшего встретить соперника. Занял центр ринга с самого начала раунда. Но тоже особо не спешит, хорошо сокращает дистанцию, пробивает по корпусу. Какие чувствительные удары, да, наносит. Ветерану из Венесуэлы. Попытался неплохо бороться, завязаться в клинче, но не Чиниев удалось. Здорово очень его разорвал, пробил еще серийно. И снова хороший ответ, и резко работает Чиниев. Чувствуется, что готовился тщательно. Но Боросов, в свою очередь, тоже старается выцеливать удары, пробивает наверняка, не лупит по площадям. Вот Ой, попал как. сейчас, да. Сильнейшей рукой сверху. Ну, причем сначала в похожей комбинации пробил в пояс, потом через какое-то время так вот обманул, уклонился в сторону и пробил левый как раз сверху вниз получилось. По челюсти. Опасно бил, опасно. Но мы, собственно, ожидали, что такой соперник, как Боросов, будет очень непростым для Чиниева. Первый раунд завершился. Довольно равным получился он. Такая хорошая разведка, при этом пара разменов, довольно-таки чувствительных и с одной, и с другой стороны. Даже старше своих 36 выглядит. Да? Вот такой вообще боевой парень, судя по внешности. Учитывая, что там сейчас в Венесуэле вообще все весело. С точки зрения политики и социальных условий. Охотник из сельвы. Внешне.
Причем надо отметить, что Бароса, он вообще достаточно агрессивный боец. То есть он и вот в том бою с Кроллой, Ну, 19 у них побед, 19 досрочных побед да, из то есть, в 20. общем-то, устроил там серьезную зарубу с Кевином Митчеллом. Тоже все было серьезно. И надо отметить, что Митчелл тогда даже кислород после окончания, ну не после окончания, после того, как рефери остановил бой, там резко кислородную маску принесли, потому что ему совсем было плохо. Так что здесь, если физически готов на уровне, если вот ничего не сдает ввиду возраста Исмаэль, то, конечно, для Чиниева это очень серьезное испытание. Здесь ни концентрацию, ни расслабляться, ни концентрацию терять, да, не расслабляться нельзя ни на секунду. Все верно. Попытался пойти вперед Бароса поначалу. Но сейчас Чиниев снова в центре ринга. Ну, Бароса снова пытается пойти вперед, наработать с первым номером. Темп невысокий совершенно пока. Но такой темп, Выжидательный, я бы сказал. да, он очень аккуратный. При этом венесуэльцу пока такой темп довольно-таки выгоден. Конечно. И пока, и в дальнейшем, я думаю, тоже. Потому что силы можно тратить более равномерно и готовить свои хитрые ловушки. Продолжает пытаться все-таки найти в бреши в защите россиянина Бароса. Смотрите. Второй Чиниев раунд намного активнее он проводит. Хорошо чувствует момент, уходит на ногах, сам лишний раз на обострение не идет, такое необдуманное. Но тем не менее, вот Исмаэля становится как-то более заметно его действия сейчас во втором раунде. Прибавляет активности. Заключительные секунды второго Каждый раунда. пытался вырвать концовку. Но сейчас уже будет гонг. Только мы не слышим, что советуют в углу Чиниеву. Плечом вперед сейчас шел Чиниев. Третий раунд. Пока Чиниев оттягивается назад, пока выжидательную тактику использует. Сейчас неплохо Да, сейчас, кстати, работает нарастил встреча, немножко. да, резко. Потому что резкости прибавил в ударах, на ногах, видите, задвигался поактивнее. Закручивает пока в одну сторону соперника. Ну, все правильно, заходит. Чуть-чуть поднял темп боя.
И уже не так вольготно Баросе. Да, теперь так вот в обратную сторону, если до этого во втором раунде венесуэлец включился и стал... Он включился в том темпе, который был ему удобен. А То сейчас, сейчас наоборот, вот скорости поднял Чиниев показал, россиянина, да, что и уже может. боролся не так уже вольготно. Опережает Чиниев. Пока вот полраунда мы посмотрели, очень неплохо действует россиянин. На выходе из клинча Да, очень хорошо попал. попал Ой, и пропустил. Он пытается доказать Копцеву, что это не нокдаун, но там удар по туловищу был, он потерял равновесие, коснулся. Вот так вот Настила. увлекся, да, вот Да, что говорит обидно, о том, очень что обидно. то, о чем мы говорили, что Выигранный раунд проиграл. концентрацию терять нельзя и расслабляться. Вот побежал вперед, буквально, да, расслабился, поверил уже, в то, что попал. Горячность подвела. И Бароса тут же наказал его за это. Ответный нокдаун очень вовремя. Очень вовремя. Бой становится интересным. Мне показалось, там все-таки немножко ногу тоже подцепил Иса, теряя равновесие. Но в итоге все равно паритет теперь. Пользуясь математиками, сократили нокдауны. А учитывая, что до этого россиянин вел в третьем раунде, и сейчас вот неплохая концовка в его исполнении, есть надежда, что раунд он выиграет. Давайте смотреть повторы. Очень интересно. Дмитрий Лучников. Лучший катмен в углу Весы Чиниева. Молодец, я тоже не знаю, что я говорю. Затягиваем дальше. Дальше затягиваем. Все хорошо, умница. Все хорошо, внимательно. Давайте повторы, друзья, давайте. Так, смотрим. Тут когда бросился. Не, ну здесь было четкое попадание. Да, даже не в туловище. В голову. В голову. Мне вначале показалось по туловищу. А вот ответ. Да, там, похоже, зацепил ногой. Да, вот здесь Но вот удар как раз, все равно да, был пришелся, удар, боковой удар, но там, если бы висок. ногой не зацепил, вряд ли бы Бароса упал. Все-таки, мне кажется. Вполне возможно. Интересный раунд получился. Давайте смотреть, что будет в четвертом раунде. Бой такой легкой получается. Не скучный, самое главное. То есть кажется, да, что темп не самый высокий, и так вроде бы охотятся оба друг за другом, но тем не менее обостряют ситуацию и сразу же смотреть становится намного интереснее. Да, за два пояса дерутся легковесы. Кстати, закончится эта трансляция, и у нас сразу идет следующая. И тоже главный бой. Весьма серьезный, да. Главный бой легковесов за титул ВБО. Василий Ломаченко будет пытаться отобрать чемпионский титул у Хорхе Линариса. Замечательный, очень интересный бой, друзья. Завтра воскресенье. Можно не поспать, выспаться утром. Пропускать такое нельзя. Вообще сегодня на наших каналах очень большое количество самых разных событий, как обычно, традиционно. ММА, UFC, Bellator, бокс. Вот это. Так что ночь поистине боевая. Хорошо, хорошо. Сейчас остался в углу Бароса. Чиниев этим воспользовался. Ниже пояса удар был со стороны Бароса, но Обострили. никто на это не обратил внимания. Разорвал дистанцию Чиниев сейчас. После той удачной
того удачного эпизода уходит от контратак. Снова неплохо. Левым боковым. Еще в раз. ответ. Нарвался на прямой удар Чиниев. Вот это вот каждый раз, когда бросается, да, то есть без подготовки, все-таки 2 удара прошло, и третий уже хороших Бароса удара, просчитал. да. Нет, он просчитал, и бороться-то не надо. Эти броски через бедро не нужны. Не надо так обижать пожилого человека. Барос причем улыбается. Позитивно это воспринял. Причем довольно интересно Бароса отвечает. То есть у него не под очень стандартными углами летят удары, и от них очень сложно защищаться получается. Бароса боксер хороший. Выиграть у него будет очень почетно. Но это надо еще сделать. Небольшая ссадина на лбу у Чиниева. Дмитрий Лучников все это дело контролирует, не сомневайтесь. А как у нас там на повторах все это смотрелось? Вот хороший удар. Чиниева мы видели. И снова хорошо. Вот та атака в углу, да, которая ему удалась. И после этого он расслабился. И вот ответ. Вот. Причем жесткий ответ такой, просто в лоб попадает Бароса. Хорошо, что в лоб. Да, и уже... Чуть пониже бы, было бы гораздо хуже. Пошел Бароса вперед. Ну, там полринга было за спиной у россиянина. Он спокойно убежал от этой атаки. Снова хорошо двигается Чиниев. Не дает к себе подойти. Не дает толком прицелиться. И вот неплохо в контратаке провел один удар. Левый такой сбоку. Чиниев хорошо готов. Это чувствуется. Ну еще бы. Все-таки защита собственных поясов. И возможность двигаться дальше. Тут нельзя уже расслабляться на этом уровне. Ни в бою, ни в подготовке. Очень четко навстречу. Не останавливается Чиниев по-прежнему. Двигается. Вообще такое ощущение, что добавил еще в работе на ногах, Да, перемещениях. добавил. Не дает прицелиться как следует сопернику. Постоянно уходит то в одну, то в другую сторону. Постоянно движется. Не дает себя запереть. И вот эти выпады навстречу ему удаются, в принципе. Да, потому что Бароса ему не очень удобно гоняться за Чиниевым. Не может ни угол обрезать, ни запереть его. Очень долго думал, долго размышлял, и в итоге все равно на оперативный простор Чиниев выходит. Хорошее попадание на выходе из клинча от Чиниева. Но Бароса попал. Догнал все-таки. Чиниеву надо сейчас реваншироваться за эту маленькую локальную неудачу.
Но пока такое ощущение, что Чиниев решил вот в этом раунде просто поработать от защиты. Особо много не атаковал, заставил соперника подвигаться, может быть, измотать его попытаться. Он неплохо двигается, закручивает в разные стороны. И вот эти нечастые, но довольно удачные выпады ему удаются. Вот эти удары навстречу, на опережение. Их не так много было в бою. Вот тот момент, когда Бароса догнал Чиниева. Ну, что будет у нас в 6-м раунде? Но пока Баросов Чиниев... по-прежнему в центре ринга. Да, начинает Чиниев пока свою по-прежнему охоту. так же вот перемещается довольно-таки активно. Сократил дистанцию, ударил, снова ушел. А Исмаэлю тяжело. Хорошо. В защите. И снова удачен в своих действиях россиянин, в защитных действиях. Вот здорово Навстречу, подловил, здорово, просто четко, подловил. Эти выпады Чиниева, они нечастые, но они четкие. И их видно. Их видно, да, совершенно верно. Их видно всем судьям, всем 3 судьям. И все-таки это правильная стратегия, по всей видимости, просто изматывать вот так вот Бароса, не давать ему возможность себе подобраться. Вот снова снова хорошая хороший двойка, выход. отлично просто. И снова хорошо передняя рука. Первая половина раунда за Чиниевым. При этом надо сказать, что Бароса сам подходит. То есть тут, в общем-то, даже и сил особо тратить не надо. Ну, Бароса как бы вот так ходит, да, как заведенный. Кого-то между ними нитка, которую раскручивает Чиниев, да? Бароса пытается атаковать, поэтому и Да, подходит. это понятно, конечно. Но Чиниев опережает его. Он видит начало атаки соперника. Хороший тайминг. Да, Бароса, в свою очередь, сам же Чиниева не утягивает на себя. Обменялись ударами. Хороший. Ой, как хорошо. Четко. Ну, не На надо, левый не раз за надо, разом, ну. да, Бароса себя выводит на удар слева. Посмотрите, Достал. хороший джеб, да? Не хочется терять добытое преимущество. Ну, 2 раунда отзащищался Иса Чиниев. Это он не защищался, он боксировал от защиты, вот так вот, точнее, наверное. Ну, главный бой вечера получается. Еще далеко не закончен. Получается неплохим, зрелищным, интересным.
Вот эти джебы в исполнении россиянина мы видели. Да, четкие, резкие. 6-й раунд. А, 7-й уже, простите. Да, уже за половину боя перевалило. Бароса продолжает свою охоту. Но Чиниев легок в передвижениях, усталости не чувствуется. И снова, видите, резкий джеб. Главное, что точный. Да, просто не дает возможности Чиниев попадать по себе. Сейчас, да, то есть... И обратите внимание, чем дальше, тем чаще у него это получается. Да, это очень хорошо. Вот эти выпады Чиниева, они как бы возрастают, да, в каждом раунде их количество. А Бароса при всех его плюсах и хороших Бароса возможностях, однообразен. да, он не может вот так вот поймать и закрыть Чиниева, в свою очередь обрезать угол, выражаясь боксерским языком, и просто попасть. Ну, у него, его, у него лишить есть вот этот вот пространства. удар слева. Удар слева достаточно серьезный и ощутимый, но скорости не хватает уже в его возрасте. Возможности перестроиться, возможность как-то перехватить инициативу тоже нет. Возраст, категория беспощадная, мой юный друг. Снова хорош Чиниев. В всяком случае, чувствуется план на бой, чувствуется мысль, да? Да, то есть перестроился. Если И вначале он что-то четко, не и он удавалось... четко это держит, и это приносит ему удачу. Да, вначале были какие-то моменты, то здесь вот все, перешли на новый уровень, который начал работать. Я думаю, там хватало еще и... Ну, 1,5 раунда хватило на то, чтобы вот найти свою игру и поймать свою волну. Это хорошее оседлать её, качество. идти Это дальше. хорошее качество для бойца. Уметь перестроиться и уметь... Главное не терять концентрацию, продолжать быть внимательным. Бороться Да, потому что бороться сейчас... по-прежнему опасен. Да, он опасен, и он при этом вызывает ИСУ на то, чтобы подраться с ним откровенно. Потому что, ну, откровенная драка, она, конечно, венесуэльцу более выгодна. Учитывая, каким увесистым ударом он обладает. Не удалось забрать концовку Баросе. Хороший раунд в исполнении вот этого боксера. Девятый раунд на подходе. Или 8-й, я сбиваюсь уже. 8-й. Очень долго выходят все время. Очень долго выходят. Да, Юрий Копцев делает замечание секундантам венесуэльца за то, что очень долго вот эти секунды лишние он крадет у каждого раунда. Ну, раунду не крадет, он скорее пытается отдохнуть подольше. Ну, это я имею в виду. Раунд все равно с гонком же начинается отсчет. Хорошо. Встретил, здорово. Бароса, конечно, вот здесь
к этому моменту боя по-прежнему опасен, но ощущение, что все-таки свою ударную мощь потихонечку Да начинает нет, чтобы терять. ударную мощь применить, надо прицелиться. Надо попасть. Снова навстречу очень четко пробивает передней рукой Чиниев. Не дает собраться, прицелиться, сосредоточиться сопернику. Молодец. Вот издалека, Ниже да, пояса, но ниже здесь пояса был наткнулся, да, на этот удар. Здорово. Из стороны в сторону покачал корпусом Иса Чиниев. В итоге ушел, не дал возможности венесуэльцу даже... Считанные разы, вот за почти 8 раундов Чиниев дал подойти на удобную дистанцию соперника. Ну, с того момента, как начал вот от защиты работать. Ну, считайте, в середине второго раунда. Далековато отошел Иса сейчас, но выжидает моменты для собственной контратаки. Снова. Удар был ниже пояса. Юрий Коптов строго предупреждает боксера. Там еще, да, целый латиноамериканский сериал разворачивается в синем углу. Ну да, темпераментные секунданты у венесуэльца. А как вы хотели? Девятый раунд. И сейчас Иса Чиниев, конечно, по-прежнему не отступает от своего плана на бой, который приносит ему серьезные Главное, что у него успехи. по-прежнему свежие ноги. И это дает ему возможность боксировать вот так, как ему хочется. Как задумано. И как, в общем-то, получается. Благодаря чему, на мой взгляд, он ведет в бою. Хорошо, слева четко. Причем успевает пробить он в тот момент, пока еще Бароса перчатку не вернул после своей атаки. Но если бы вернул, то не попал бы. Подскользнулся, там воды было много налито.
нейтральные углы развел Юрий Копцев боксеров. Надо действительно там протереть, поэтому это очень травмоопасно. Хорошо. Уклоняется, голову убирает. А дистанции уже, кстати, Исмаэль Бароса не чувствует. Если до этого успешно подходил, выводил себя на тот самый удар слева, который несколько тревожных моментов все-таки вызвал, то сейчас, в лучшем случае, по блоку. Он постепенно Опять замедляется. удар ниже пояса. Минус балл. В итоге заработал Бароса благодаря вот этим ударам. И тут Бароса как-то совсем сник. Ну, не получается у него. Он однообразен в своих действиях. Чиниев, в принципе, тоже однообразен. Но это то, что делает Чиниев, приносит ему успех. А Барос уже начинает злиться просто откровенно. Да, Чиниев очень правильно уходит из-под ударной руки, закручивая и себя, и соперника влево. При этом ему-то, наоборот, удобнее. Да, Он сейчас потому что быстрее. Посмотрите, насколько резче его удары. При этом Чиниев молодец, не теряет концентрацию. Если вначале чуть-чуть он заигрывался, сейчас мы этого не видим, но это еще благодаря тому, что венесуэлец замедляется. Причем не Это просто тоже надо замедляется, учитывать. а очень сильно практически уже встал. Бароса. Ну что, сейчас пойдут чемпионские раунды. Хорошо физически готов. Россиянин молодец. 10 раундов позади. Или 9. 10, 11, 12 остались впереди. Да, вот правильно. Я сказал, что чемпионский. 9 раундов позади, а он вполне свеж. Вот был момент, когда попал ниже пояса венесуэлец. Раунд 10. Ну что, Бароса пытается прибавить в активности. Но уже здесь Не, ну тут топлива в баках не осталось Чиниев сейчас занял центр ринга. Картина несколько поменялась. Ну, слышали мы раз за разом слова «пора заканчивать». Кто знает, может быть, действительно Иса сейчас включится, потому что силу он оставил Ну, я бы на его месте особо не рисковал. побольше. Он ведет, силы есть. Надо действовать четко просто. Вот Натыкается. так, как сейчас. Бароса, говорят, нужно работать, ты не работаешь. Трабахо, трабахо. И натыкается снова на удар в Опережает атаке. Чиниев его все время. Умничка. Причем и в мышлении, и Всё в четко действиях. делает. Да, вот здесь успел все-таки правильную волну поймать, настроиться, перестал, что называется, бросаться вперед откровенно. Да он же давно не бросается. Не, ну тогда, Ром, вот, да, я имею в виду, что... Вот еще один нокдаун, кстати.
негодуют в углу Бароса, считают, что нокдауна не было. Пытается все-таки что-то сделать Баросов. В заключительную минуту 10-го раунда. Чиневу, повторяю, надо быть очень аккуратным и предельно концентрированным. Хорошо. Вот так вот. Уходить, уклоняться нырками. Сейчас надо парочку раз снова вот так в опережение сработать. Вот хорошо, щас, как да. сейчас. Здорово. Правый-левый. Снова вот двоечками. Вот обострение началось. Концовка Действие самое главное. Сечениева. И сразу проблемы уже у венесуэльцев. Плохо слышно, что говорят в углу. Громко музыка играет. Ну, я так затруднение оценить действия сейчас Юрия Комцева. Был там удар, мне кажется, больше там потерял равновесие. В броске бросался вперед Бароса. И все-таки упал на колено не от удара. Ну ладно, это, в общем-то, особо не влияет на ход событий. Потому что, да, преимущество и Сечениева более чем комфортное. Медленная такая, очень затянутая атака Исмаиля Баросы. 3 удара. Ну, ветеран же. Никакой, ветеран, да, никакой 36 проблемы. лет, 11-й раунд. Долгий путь из Венесуэлы сюда, в Ригу. Но при этом сейчас догнал. Ну, да в плечо ударил. Догнал, но не попал. Вот, хорошо достал в свою очередь и сам. Еще раз. Сколько очков уже набрал вот этой передней рукой российский боксер. Великолепный джеб. Демонстрирует на протяжении всего боя. С криком выбрасывает удары. Ну, устал, да, и Бароса там, натыкается да. Бароса раз за разом на контратаке. И Сечениева. Но внимателен Чиниев. Да, надо отдать должное. Но сейчас переждал такое ощущение, что Иса... А Бароса, в общем-то, одиночными равно не ударами проиграл сейчас в действует. этом эпизоде. При этом действует одиночными ударами с одной и той же Вот тут опасность. периодичностью. Все-таки левая рука у Бароса опасная, друзья. Нельзя об этом забывать ни на долю секунды.
Как бурно реагирует, да? А он на все реагирует. Из угла- из Все, что угла, не блин, складывается в пользу Барос. Зал почему-то притих, да? Бой-то интересный, неплохой. Публика смотрит, затаив дыхание. Ну что, посмотрели мы повторы, друзья. И рефери вызывает боксеров на финальный раунд. Обязательное пожатие. Ну и раунд явно уже не решающий. Нужно его просто на том же уровне высоком провести и сечь не его. И все сложится. Довольно-таки осторожно Чинеев сейчас работает. правильно Он делает. сократил дистанцию, не так много перемещается. Бароса тут же пошел вперед, уже начал выбрасывать удары, но выбрасывает он эти удары уже с понятной периодичностью. С понятной периодичностью они все медленнее у него становятся. Может быть, поэтому Чинеев и встал вот на Апперкот. среднюю дистанцию. Уже не идет по кругу. Может, хочет Где надо уйди, где надо прижми. завершить ударом Сам думай. поединок. Вот, Хорошо. попал, здорово. Еще раз, сам подходит, действительно, Исмаэль Бароса. Его даже особо ждать не надо. Нужно просто его просчитать. Его периодичность, что, я думаю, уже давно было сделано. И очень свеж к финальному раунду, да, на россиянин. Абсолютно не чувствуется ни капли усталости. Хорошо зацепил Иса соперника. Очередной эпизод в пользу Чинеева мы видели. И еще раз через левую руку уже своей сильнейший Чинеев доносит перчатку до цели. И с двоечками уже начинает действовать. Так вот, довольно-таки плотно прикладывается. Ну а Бароса даже руку до конца не распрямляет. Сейчас хотя бы просто коснуться, такое ощущение, что пытается россиянина. Хорошо, Пропустил, снова да. навстречу. Провалил и снизу попадает Чинеев. И концовка, да, покажет, по всей видимости, Иса более открытый бокс. Решил подраться в конце, да, чтобы запомниться. Пропускает снова Сейчас Бароса. уже гонг прозвучит. Все. Бой окончен, друзья. Ну что ж, заслуженную, на мой взгляд, победу одерживает российский боксер. Умно, тактически грамотно, выдержанно провел этот поединок Иса Чинеев. Я уверен, что он защитил эти два пояса, которые были на кону в этом бою.
Осталось только узнать, с каким счетом. Здесь говорит, меня поздравлять, но все-таки давайте послушаем, говорит Черниев. Фрагменты 12-го раунда. Красноречивые. Опасен был, конечно, Бароса, но не смог раскусить этот орешек, да? Не нашел контр-игры. Но очень здорово, да, здесь работали, я так понимаю, в углу Несы Черниева. Сам Неса тоже очень хорошо перестроился и здорово реализовал. Поставил бой в нужный для себя темп. Абсолютно, да. Закрутил соперника, измотал его, что самое главное. Ну что ж, слушаем вердикт. Pēc 12 raundu aizraujošas cīņas mēs esam gatavi paziņot un nosaukt jauno IBF interkontinentālā vieglā svara un WBO startautiskā vieglā svara čempionu. Ladies and gentlemen, after spectacular 12-round boxing match, we are ready to announce the new IBF Intercontinental Lightweight and WBO International Lightweight Champion. Вот эти два пояса заветных. By the unanimous decision of all three ringside judges. Единогласное решение. Justin Giovanni scored 116-108. Pavel Cordini scored 117-109. And Jose Martinez scored 115-112. And the new IBF Intercontinental and Lightweight and WBO International Lightweight Champion comes from Russian Federation. Победа Несы Черниева официально подтверждена, друзья. Мы его с этим поздравляем. Молодец, умничка. И на этом будем заканчивать нашу трансляцию. Редактором которой был Георгий Куренков, ваши комментаторы Роман Гришин и Борис Скрипко. Смотрите бокс, держите удар. Все будет замечательно и интересно. Ну и до скорой встречи с нами, буквально через 15 минут снова. Dāmas un kungi, dāmas un господа, paldies par